Кто спрятался в яйце? Няшки-мультяшки, ой-ой, биби. Пищит цыпленок, мамы курицы ребенок. Чик-чирик, воробушек просит: дайте зернышек. Гуль-гуль-гуль, это голубь поет. Он водичку из лужицы пьет. Ух, сова в ночи кричит. Когда темно, она не спит. Ку-ку, поет кукушка на солнечной опушке. Кар-кар, кричит ворона, взлетев на ветку клена. Кря-кря, сказала уточка, хочу поплавать чуточку. Ко-ко-ко, кудахчет курица, за своих цыплят волнуется.